Дорогие друзья, мне приходится сейчас чинить стиральную машинку, то есть в таких вот условиях, как вы слышите. Ну, была проблема. Здесь я нахожусь сейчас в одной парикмахерской в салоне Олимпиада. Вот здесь проблема с тем, что машинка стиральная мили и течет на отжиме. Значит, я обнаружил, что проблема в помпе. Вот она у нас помпа. И обратив внимание, вот здесь у нас верхняя часть этой помпы, и вот это у нас, соответственно, нижняя часть, и она, обратите внимание, вот текла, то есть просто со стороны, где должно быть сухо, здесь, если вы видите, здесь не очень освещение, здесь была вода. Вот такая вот проблема. Имеете в виду вот это только сушит эта машинка и запах тоже.